ten jest zakruszony. Що такое пашот? Но в оригинале слово шана, шановать, посчитать обозначает вознаградить кого-то за то, что он особенный. Ну, вы уловили? Это не просто сказать, я посчитаю, я признаю, да, я вознаградить его за его особенность. Допустим, когда пастор Босе приходит, и я стою, чтобы дать ей мое место, это не просто потому, что человек пришел. Или потому, что женщина пришла. Их много, которые ходят здесь. Но я не поднимаю свои ноги, на ноги свои. Но я стою, ноги, посчитаю, потому что она моя жена, она особенная, она отличительная, она другая, она моя жена. Я не только говорю, что она женщина или она особенная. Она не только особенная. Если я говорю, она особенная, и я не стою, и я не делаю ей ничего, это неправда. Я только уважаю все, я только говорю все. Разница между уважением и почтением – это то, что уважение – это теория, это в душе. А почтение – ты делаешь что-то. Или ты платишь цену. Ты платишь цену этому человеку или ради этого человека, потому что он особенный. Допустим, я вам покажу другой пример. Это плохой пример, но я привожу. Кто когда-нибудь слышал о том, что кто-то... А включите свет, который или вам не нужен. Мешает или что ли? Мешает, да? А включите его. Какой-то свет выключился. Нельзя включить. Можно включить? Ну тогда завтра пускай сделаю. Плохо слышно, да? Тогда надо взять кассету. Кассету надо будет взять. Пример такой. Плохой пример. Не дай Бог такой пример. Но кто из вас слышал когда-нибудь, что кто-то попал в реанимацию или получил рак? Кто-то слышал вообще слово такое, люди говорят, что ты заболел раком или попал в реанимацию. Кто-то слышал, просто люди разговаривают. Вы слышали такое? Когда-нибудь слышали? Кто из вас за то, что вы слышали, что кто-то попал в реанимацию, пошел домой, собрал сумку и переехал туда в реанимацию с ним жить? Кто из вас когда это сделал? Вы это не делаете. Хотя вы имеете сострадание, вам жалко, вы молите в церкви, ой, Господь спаси. Но, если это твой сын, твоя сестра, твой брат, твоя жена, твоя супруга, только что ты слышал, попал в реанимацию, что ты делаешь? Собираешь сумку и едешь сюда. Это правда или нет? Почему ты тогда на Васю не поехал? Почему на Васю не поехал в эту реанимацию? К Васе. Почему Николаю к Борису не поехал? Потому что тебя жалко, он есть кто-то, но для тебя он никто для тебя. Он никто для тебя. Он никто для тебя. А почему ты на своего сына поехал или на твоего отца? А потому что он мой отец, он мой сын, он мой брат, она моя сестра, он мой, это мое. Ты поехал туда, платил цену. Посчитать, это когда мы платим цену за то, что кто-то особенный в нашей жизни. За то, что кто-то сделал что-то особенное в нашей жизни, я готов ради него платить цену. Или как это сказать вам? Допустим, я пришел в суд, да? Там в основном люди там находятся, которые хают пастора Сандей.
Mais я проклинаю всех там подряд. И я прихожу в себя. И пока я иду, там были другие бабушки. И телевидение говорят, вот он украл. Сандей, зачем ты украл 100 миллионов людей? И бабушки говорят, нет, это не Сандей, это наш пастор, он никого не украл. Он не... И они, как начали меня обнимать, целовать, ну, с этой стороны. И кто-то падает, кто-то ногу, кто-то руку снимает. Я шел. Для этих журналистов, эти все, это самое, я всего лишь какого-то бандита, афериста, что, короче, телевидение им сказала. Но когда я пришел к этим людям, они не просто пропустили, чтобы я пришел, они начали жертвовать собой, прикладывать себе, ложить себя на это. Почему? Потому что этот человек, пастор Сандей, не только то, что он особенный, но я готов оставить работу, я готов прийти на суд, я готов не работать, отказаться от семьи, плачу цену, жертвую собою, чтобы отметить для него, какой он особенный для меня. Хотя этими самыми я не имею в виду, что вы приезжаете на суд, сюда вообще нельзя ехать, я вас прошу. Это я просто пример привожу. Я всем запрещал не ехать на суд, там ерунда делается, там вам не надо ехать. Только я вас умоляю, не об этом. Я просто пример привожу вам. Вы понимаете, что я пытаюсь говорить, да? Уважение – это когда ты в душе знаешь, что это человек, да, я его уважаю. Но ты ровным счетом ничего ради этого не делаешь. Но когда ты посчитаешь, шануешь, когда ты шануешь человека, ты жертвуешь что-то, чтобы дать ему понять, насколько он особенный для тебя. Когда моя жена родила нашего сына, у меня никогда не было $1000 в руке. Но я нашел $1000. Я подобрал ее. Я собрал со всех сторон. И я купил ей шубу первую, которую я вообще кому-то когда купил. Или не шубу, как это называется. Потому что она особенная для меня. Когда второй сын, я хотел ей показать шановность. Не просто то, что я в цветы пришел, но со цветами пришел в больницу. Вот тебе цветы, принцесса, давай поехали домой. Не. Это не уважение, это не честь, это не почет, это не шанование. Это просто я пришел как, для галочки. Не. Когда второй сын родился, я уже мог собрать больше $1000. Я собрал $4000. И я нашел такой ажире. Я ходил целые 2 недели, ездил по городу, она не знает. Я ездил по всему городу, чтобы подобрал всех людей, короче, чтобы мне помогли найти ожерелье такое. И я купил все 4000, которые первые у меня появились. Я купил, потому что она родила у нас дочь. Я не просто сказать спасибо ей. Я должен шановать, отличить ее за ее особенность. Что такое шановать? Посчитать. Это когда ты что-то делаешь для того, кто особенный для твоей жизни. Шановать, оно требует какой-то определенной жертвы с твоей стороны. Когда третий ребенок родился, я уже больше стоял нормальный. Тогда машину купил. Тебе невозможно, чтобы твой ребенок, кто-то 9 месяцев страдал, носил этого ребенка в себе, платил цену, и потом ты только цветы принес и дал цветы, и все. Некоторые один цветок только принес. Нет, тебе надо сделать что-то такое, чтобы дать ей понять, что она особенная. И не только особенная, чтобы наградить ее за ее особенность. Вот почему я сторонник того, что ты должен дать своей маме и папе зарплату каждый месяц. Я и моя жена, мы женились. До того, как я на нее женился, я это делал. И когда мы поженились, мы приняли решение. Из нашего бюджета мы должны принести один конверт маме, ее родители и папа. Другой конверт моим родителям и это самое родственникам. Это обязательно. Обязательно. Вот что такое шанование. Если я уважаю, не только уважаю, если я посчитаю, я должен что-то делать для него. Я должен жертвовать что-то, чтобы дать этому человеку понять, какой он особенный для меня. Вот почему, вот откуда приходит понимание подарки на день рождения.
Вот откуда приходит понимание, подарки на особенные даты. Вот откуда это все пришло. Это называется посчитание. Это не просто подарок я тебе сделал, вот я такой крутой, это я красавец. Не об этом. Это искажение. Это искажение говорит, что вот я пришел, да, тебе увидеть, я тебя подарил. Давай посмотри на меня, какой я. Нет. Это ты склоняешься. Это ты посчитаешь, и ты делаешь что-то особенное. Это как, я не скажу, не хочется это сказать, но вот у нашего епископа машина сейчас подбирается, да? И хотя это наше обязательство, как пастор, как церковь, пасторство Божие. Но у него есть дети. И его дети, они говорят, мы, папа, тебя уважаем. Пускай церковь делает, что он хочет делать. Ты имя епископ. Но помимо этого, мы твои дети. Они не должны были это делать. Это не проблема. Что такое пастор? Он для них особенный, они его уважают. Может быть, у них нет, но они пожертвовали, они собрали со всех. Я не знаю, откуда они нашли в такой кризе, но они большую сумму сказали, папа, не важно, сколько тебе соберут, мы. Если бы они просто сказали, папа, мы тебя уважаем, конечно, будем молиться за тебя. Это не шанование. Это не есть шанование. Это не есть шановность. Посчитать шана, это не есть шана. Посчитать, это значит, ты идешь на жертву, чтобы доказать, чтобы выделить человека, что он особенный для тебя. Разве это не красиво? Разве это не красиво?